Друзья, всем привет! Сегодня наконец-то настало то время, когда можно рассказать очередную историю по нестандартной ситуации. И сегодня виновница этой ситуации, вот эта кнопочка LSN, белый огонь. В общем, ситуация у нас произошла такая. После проезда маневрового светофора с белым огнем, после переключения с КЖ на красный и перевода на белый огонь, совместно, так сказать, двумя нажатиями кнопки RB и кнопки белый огонь, вот, произошло следующее. Начался непрерывный свист ЭПК. Вот у нас этот ящик стоит. Для тех, кто не знает. Вот. Ну и как обычно в такой ситуации, обычно тепловоз встал не в том месте. И ситуация такая, что, как обычно, дежурная начинает вызывать, торопить, спрашивать, почему встали. Ну и по закону подлости в таких случаях иногда у нас бывает, что пассажирский поезд прибывает или грузовой. В общем, нужно освобождать место. А тут такая ситуация. Помощник с машинистом пытаются нажать одновременно снова РБ. Свист не прекращается. Машинист поднимается, нажимает кнопку РБС. Опять ничего не происходит. Вопрос, так, наверное, заклинило кнопочка-то. Нажал, обратно не вышло. Нет, кнопочка нажимается, отжимается. Свист не прекращается. Конечно, пока срабатывает. Конечно, помощник опять включает его. А опять все свистит. Опять ничего не... Ну, в общем, проблема не решается. Машинист думает, наверное, кнопка РБ заклинила. Да, бывает, что замыкают контакты, не размыкаются. Он ее вверх поднимает, вот туда, вверх поднимает, а все равно пищит. А самое главное интересно, он обращает внимание, он на нее нажимает, а якори пока вообще не срабатывают. Он на нее нажимает, а якорь не срабатывает. Он нажимает на кнопочку РБС. РБС нажимает. Якорь срабатывает. А свист не прекращается. В общем, такая ситуация. Выход из ситуации самый стандартный. Так как дежурная уже много-много раз вызывает. Машинист, конечно же, срывает пломбу. И перекрывает один кран на сифон маленький, чтобы он не свистел. Также его перекрывают и выезжают, так сказать, с Бермудского треугольника. Шучу. То есть выехали, ладно, выехать-то выехали, а проблема-то не решена. Почему-то они догадываются посмотреть в окошки. И у них сыплет, оказывается, еще песок. Идет под колесные пары. Вот у нас это тоже виновница РУ-14. То есть она во время свиста залипшая. И включает один из этих вентилей. Допустим, это, да, там. Перед или зад. И песок валит. Вопрос.
Так, ладно, я вас, ребята, мучить не буду. Выехали. Эту проблему, значит, не удается выяснить. Краны перекрыты, песок идет. Так вот, для помощников на тепловозе ДМ-62 перекрываем вот этот кран. Все, у вас от первой телегой уже песок сыпаться не будет. И второй кран находится в шахте холодильника под вторую телегу. Кто не знал, может даже машинисты не знали, не знаю. Запоминайте. Вот этот кран на заднюю телегу. Его перекрывать, и все, песок идти не будет. А почему это надо делать, перекрывать? Да потому что если их не перекрыть, воздух будет уходить. Песок будет. Ладно, песок-то уйдет, так воздух может уйти. Давление в тормозной магистрали понизится. И будут проблемки. Итак, ситуация такая. Краны перекрыли. В кабине. В Б тоже можно перекрыть так как свист в обеих кабинах идет. Проблема не решается. Краны на песок перекрыли. Ну и берем приказ на следование с приборами безопасности. Приказ диспетчера. Не забываем записывать потом журнал Ту-152 на ленте, что следовали по приказу. Вот, дальше что? Сейчас я видео включу попозже, как это все выглядит. Езда с этим всем отключенным делом. Вот. Дальше, что у нас? При следовании с перекрытыми кранами, то есть кодирование у вас будет идти, переключение огней будет без свиста и ПК, так как у вас краник на сифон перекрыт, свиста не будет. Поэтому едем, помощник дублирует переключение огней, машинист бдит, зрит. Вот. ПСС будет также срабатывать, световая сигнализация. Вот. Но так как РБС в данном случае, эта кнопка не будет реагировать, машинисту придется вставать и переключать через РБС. Так, следовать до ПТО или до депо, пока эта проблема не решится. Так вот, дальше. Это первый случай, если проблему вы не решили. Так, видео давайте посмотрим видео, потом я продолжу. Ну, теперь вторая часть всей этой истории.
То есть какая ситуация, какая, ну как вот эта проблема-то, где она, в чем была, где зарыта собака, так сказать, была. Собака была зарыта вот в кнопке белого огня LCN. Понимаете, она хоть нажимает, да, вот нажимаешь, там она реагирует, все переводит с красного на белый, обратно отходит. Но на самом деле причина была в ней. Так как эта кнопка, они все тут соединены последовательно с РБ, особенно вот, и с передней и задней кабиной. Поэтому здесь контакты определенные, они когда сжимались, ну, соединялись короче, они не отжимались, не отходили, то есть оставались в замкнутом положении, вот. И, короче, поэтому кнопка РБ, она теряла питание, на нее хоть жми, хоть стукай, она как бы не работала, поэтому якорь на скоростимере здесь, на ЭПК, он не срабатывал. Я включу видео сейчас, как эта проблема решается. Вот просто, ну, я за 15 лет первый раз такого было, как бы. Бывали случаи, что эта кнопка вот, так заклинит, там быстренько открутишь, вытащишь, все нормально работало. Бывали случаи, когда кнопка РБС, контакты здесь, нажмешь, там тоже не отжимались, вверх ее раз поднимешь, все нормально. Ну, много случаев каких было, но такой в первый раз. Вот, по идее, если бы знать бы, так ее сразу снять, эту кнопку, поставить перемычку, когда, например, свист ЭПК происходит, ну, перемычку на контакт замыкаешь, свист прекращается. То есть краны на ЭПК ничего не надо перекрывать. Песок под колесной пары бы не шел, и все. То есть как бы можно было бы дальше ехать, работать. Ну, знать бы, да, как говорится, где собака закрыта. Вот, друзья, включаю я, короче, это видео. В конце всего этого видео я выкладываю, так, выложу фотографии, может быть, просто показать, какие там провода. Запишите, может, или так запомните. Ну, на будущее, ну, всякое может быть в жизни, ребята, может не через год, может через 15 лет, как у меня может такого быть на этом вот тепловозе, на этой серии. Уже будете готовы. Если эту кнопку нажимаете, на белый все переводится, но РБС, точнее, кнопка РБ никак не реагирует, все, сразу знайте. Вот она, здесь источник. Ну, по крайней мере, один из источников. И в том случае, если РБС нормально срабатывает, якорь реагирует. Извиняюсь, что долго, ребята, это все я тут. Сегодня ночь. Мы только подъехали. Сейчас у нас обед. Подождем сборной. Вот. На улице уже прохладно. Долго не будем тепловоз держать глушеный. Будем запускать. Вот, спасибо, что вы с нами, что смотрели. Какие-то будут ваши случаи, рассказывайте. Пишите в комментариях. Спасибо большое, что вы с нами. Сегодня с вами были, как обычно, Саня и Валера. Валера, правда, у меня там в задней кабине уже обедает. Вот. Сейчас я ему тоже буду рассказывать эту историю, показывать краны, как что делается. Поэтому пусть пока он поест, подкрепится. Ну, я с вами прощаюсь. Всем спасибо. Жму ваши контроллеры-держатели. До новых встреч и счастливого пути. И не дай бог нестандартных ситуаций. Но если уж, коли уж такая случилась ситуация, то не паниковать.
вспоминать, не торопиться, может быть, какие-то, как сказать, советы бывалых вспомните. Журналы, книжки есть, можно все почитать, позвонить, так сказать, сделать звонок другу. Да главное не паниковать и не бояться там, что там наругают там, или чуть что-то там лишат. Самое главное, ребята, спокойно в этой ситуацию разрулить, выехать. Может, спасибо не скажут, но зато будет хоть небольшая гордость, что сами выехали, проблему решили. Ай, что-то заболтался я. Все, и так уже длинный ролик получился. Пока-пока, ребята. Давай. Так, белый огонь, товарищи, вот она причина. Провода А211, А71. Вот мы убираем. Все, чик, все заработало. Сейчас посмотрим, как у нас. Давайте-ка вот РБ кнопочку нажмем. Вот видите? О, сейчас не срабатывает. Вот РБ. Когда пищало, не срабатывало? Вот, да. Давай. Сейчас. Ну, значит, белые кнопки, Сейчас да? пищит. О, Нажимай. видите? Все. А сейчас? Все, вот она причина была в этой. Кнопка белый огонь. Кабина А. Вот она причина, товарищи. Найдена.